Всем здоровья, друзья! 26 вересня, наш гуртовый рынок. Как всегда у нас яблочки Опт 22-25. Помидоры начинают тортовать с 15-25 и 70. Ну по 15 помидор. Очень приличный. На томат в самый раз. Ну, буржуйскую продукцию мы не озвучиваем. Такая как виноград сливы персики вот такие вот красавцы. яблоки цены конечно на яблочки у нас высокие в этом году виноград 50-70 но ну, это продукт неинтересный персик на да ребята вот такая игрушка что у меня пошла на сушку у нас здесь представлено на рынке оптом 45, я продал бы еды бы 50 ну не суждено цена на синку да, кабачок просел до 20 гривен кабачок но зато поднялась морква и буряк 25 гривен буряк морква персик конечно в этом году бьет рекорды очень дешево 16 10 ну, там от состояния зависимости. Ну, кое-какие 30. Капуста бьет рекорды. Капустина, это, конечно, да. чтобы сварить борща, будет, ребята, не дешево. Да. Борщик будет дороже. Вот такая вот сливка. Да, вот такая сливка, крутенькая, симпатичная. Приходит, куда им взялся. им взялся, и самая сказать, наша актуальная тема это картошка. Картошка уже 26 гривен перешла 25 гривневый рубеж. Картошки много. 22, 23. Хорошо, ну, если какая-то резона завалялась по 20. Если она по 20, ребята, это, конечно, уже вы понимаете, что картошка сомнительного качества лук приподнялся уже мелкий лук стоит минимум 10 гривен так что у нас все рекорды еще впереди будет конечно у нас картошка египетская и турецкая нас будет выручать мне так сдается ну может быть и нет ну цена не должна быть низкой ребята, потому что солюкам надо выживать с вами неправильный сад вопросы какие то есть спрашивайте ваше мнение. ну, у меня мнение такое, что рынок будет дорогой. Хай живет, процветает наше село. Всех люблю,